І як я обіцяв, в цій студії вже знаходиться Олексій Мочанов. Тобі доброго дня всім доброго дня. Так а, наразі що можна сказати, що людина-експериментатор з огляду на те, скільки ти вже професії занять своєму життю поміняв. Ну там з таких основних можна згадати і волонтерство, і ти був гонщиком і тим іншим. Третім да, і інші, терпеть, Ми музикантом Терпіть не могу поняття волонтер, тому що. Что... очень хорошо понимаю, что это такое. Мы в 2012 году, в 2011 еще готовили волонтеров для Евро-2012 по просьбе маркиера, это же волонтеры, так? Лобкивского и Григория Суркиса. И я понимаю, что такое волонтер. Ну, два года волонтером быть невозможно, работать волонтером нереально. У меня сейчас товарищ вернулся из Штатов, ездил такой на большую такую армейскую военную экскурсию и привез оттуда много э, интересной информации. Там есть старые э, авианосцы, на которых люди волонтерят по 50 тысяч часов, это бывшие члены экипажей, этих снятых уже практически с моего дежурства кораблей, и приходят туда и бесплатно водят экскурсии, рассказывают самой пожилой дядька, говорит, Я, у меня есть первый взлет вот на этом самолете, вот с этой палубы, когда только этот э, авианосец спустили с, mm -hmm. со стапелей Тому я люблю коли мені представляють гражданин України От Олексій Мачанов. Етім я Олексій Мочанов Еспрес. Ну давай так по хронології, все ж таки будемо рухатися. З огляду на те, що ми з тобою спілкувалися буквально напередодні нового року, і з огляду на те, що ти робив які дописи на сторінці Фейсбук, якої вже не існує, ти її видалив. В тебе ти покладав цей рік 2016 на якісь кардинальні зміни в твоєму житті. Я знаю, що в тебе завтра день народження. Про це ну зарані не можна говорити, але все ж чи можна говорити, що про ти якось намагаєшся переорієнтуватися в цьому житті? Ну, говорити незя поза. Вернее, говорить можно поздрав... поздравлять нельзя, но я сейчас не особо хочу отмечать день рождения, потому что сейчас такие, как бы, начиная с э, января этого года, пошли годовщины достаточно грустных дат, связанных с потерей Донецкого аэропорта, э, Углегорска, Дебальцева. Почти очень были, жертвы о... на Майдане. Очень Да, нагрушают. два года тому назад первые э, жертвы были на Майдане, где погиб Саша Пыльханов, э, практически одногруппник, Маяньки, учились в параллельных группах, мама которого говорила, что я желаю, чтобы Захарченко и Янукович каждый день хоронили своих детей. Мы встречали Новый год в Марьинке вместе с 14-й бригадой в 80 метрах от забора, за которым минное поле, и начинается зона размежевания, за которой Александровка, база шахтера Кирша и Донецк и КПП в том направлении, куда идет Мариуполь, где в июне 2014 года был в плену мой сын. Его три раза выводили на расстрел. Поехал пацану забрать собаку. Так не ожидал, что так глубоко вонзится война в жизнь нашей семьи, нашей страны. И да, действительно, я чувствую себя очень здорово без соцсетей, потому что в кои то веки. Сижу отмечаю с людьми Новый год без алкоголя, потому что не пью, не курю. Ну так и ты и... вырешил решил кинуть и палеты, и в живота алкоголь? С нового Я воду. не так? решал кидать курить, но, к сожалению, инфаркт, который случился полгода назад, ставит свои определенные требования к режиму. И э, мы все состоим из того, что мы едим, пьем и читаем, да. И вот, к сожалению, табачный дым все добавлять, сейчас мне уже нельзя, потому что сильно влияет на давление. Я хочу пожить ради тех людей, перед которыми. Я вот видите, потому что я их практически приручил. Встречали Новый год сумаринки, было достаточно спокойно. У нас сейчас закрытая информация ну, достаточно. А что попти говорили всю ничь. Никто ничего особо не пьет. Все, естественно, надеются, что война быстрее закончится. Мы понимаем, что песни Великой Отечественной войны писали люди не глупые, когда пели о том, что «А мы с тобой, брат, из пехоты, летом лучше, чем зимой. Это правда, потому что плюс 50 лучше, чем минус 20, которые сейчас есть очень большой. У нас есть опыт прошлого года, как содержать войска на передовой вот в этом страшном состоянии холода, насколько сильно нужны влажные салфетки, какие-нибудь там Хаггис, клинекс, да, чтобы можно было хотя бы какое-то подобие гигиены и душа обтереть ноги, поменять носок справа на левый. Нужны фервексы, амиксины, аспирины с витамином С. Народ реально подмерзает. Самое ужасное, что никто не понимает, когда и чем закончится война. Потому что за два года руководство страны не смогло объяснить нам, чтобы они у себя наверху. читали окначання війни Слухай, Ну ти от так часто там буваєш на сході України на передовій, що можна сказати, що ти вже там практично коріння пустив, але от знаєш, дуже розкручується. Да. Ну на жаль, розкручується така тема, що якщо говорити про конкретні тем, активні бойові дії з боку Росії до України, то про це треба було говорити в 2014 році. Сьогодні вже наші хлопці, наша армія і в регулярні війська і добровольчі, вони значно зміцнішали, і вони вони вже готові боротися. Тобто Мазар, то, ми, який ми, стан на сьогодні? Ми, ми, сейчас не можем сказать, насколько э, укрепилась обороноспособность страны, потому что действительно последние знаковые серьезные военные события, это было Маренко, 2 июня 2015 года, до этого был Дебальцево, Углегорск. Вот, война настоящая была, начиная с июня э, 2014, когда был Красный Лиман и начало работы по Донецкому аэропорту, и по середину февраля 2015 года, когда, к сожалению, пришлось оставить Дебальцева. Причем по той же схеме у нас его забрали, как забрали сначала 32-й блокпост, отрезал хвостик, потом Углегорск, потом Дебальцева. Была использована вот эта манера. Ну треба не треба как... забувати, що на Дебальцево дуже багато було кинуто сил російських. Тобто там, де можна було обмежитися, скажімо, кількома тисячами. Зараз я ще не буду, якби, ну, ну фантазувати, умнічить. Я не начальник штаба, я знаю, що ми попереджували розвідників і керівництво о тому, що готується захват Углігорска, е, за 2 неділі до того, як це случилось там в районі 29-30 січня. Наши информаторы, которые работали в Донецке, говорили нам о передвижении техники в район Горловки, Харцизка, Шахтерска, Тореза, вот этот вот хвостик И просто так туда бы не ехали МТЛБ для личного состава, не ехали бы танчики, не ехал бы боекомплект К сожалению, руководство наше предупреждение проигнорировало и чувствовали себя Айбелем, который говорил про точное время начала войны, но все решили, что он либо шутит либо ну, недостаточно квалифицирован. Наши люди работали там на э, той территории. Волонтерам намного проще, потому что от результатов нашей работы не зависит наш карьерный рост. У нас нет кар'єрного росту. Якщо у мене э, роботи, то Ну, ні, не, до... не скажи, чому. Волонтерство, в свою чергу, це, ну, можливо, якщо можна так висловитися, це і частково піар людини, яка виходить на поверхню в мас-медіа. Вона стає більш к... пізнала. Я угодно це б водночас. Я в телевізорі 20 лет. Начинав це все з програму під на телеканалі Інтер в 1900. В 95 году. И я себе особо пиара не нахватал. Если кто-то хочет попиариться, как я, в терминале Донецкого аэропорта на Короченев, Дебальцево, и там вынимая, помогая вынимать Сашу Фасаевича с углегорского интерната, милости просим. Достаточно мест на фронте, где ты... Ну, мог... да, То есть многих... ты что а, можно для... волонтерство разглядать как стартовый майданчик для подальшей, скажем, политической карьеры? Я а, бы не хотел даже думать о политической карьере. Я хотел бы достаточно много читать и пытаться заставить читать людей вокруг себя, чтобы они понимали, да, там, что такое, там, кольцо плюща, да, вот эти вот несколько, там, пять университетов американских, в которых, в числе которых Ель, в которых готовят американских сенаторов и президентов, где сейчас учатся, там, Слава Вакарчук, да, там, возможно, его готовят на смену Петра Алексеевича Порошенко. Ну, вдруг так случится, такие разговоры есть. Я бы хотел, чтобы люди понимали а, и прочитали книжку Смедли Батлера «Война – это просто рэкет, а это самый известный морской пехотинец в США, генерал-майор» американской морской пехоты, который ушел в отставку в 1933 году, но до этого э, прошел путь от рядового морской пехоты до генерал-майора, получил больше всего наград, написал книжку «Война – это просто рэкет», где говорит, что Аль Капоне по сравнению со мной – это скучный ведущий вечерних новостей, потому что он кошмарил всего три микрорайона в Чикаго, а я кошмарил три континента – Северную, Южную Америку и Азию, где он практически Не давал жить Китаю, как мозойлевая муха. Я хочу, чтобы мы разбирались в процессах, которые происходят. Ну и чтобы, до, до цього и чтобы наша. в политику не приходили не такие люди, как я. не такие люди, как э, Казах Гаврилюк, не такие люди, как Вова Гройсман, не такие люди, как Петр Порошенко, чтобы бизнесмены занимались бизнесом, чтобы рэкетиры занимались рэкетом, а полиция их Но, ловила Ты же, напевно, поводишься, что в последнем часу суспільство, в частности, через поди на Сходе, суспільство стало больше э, поинформированным, поинформованным, мы стали больше да. в каких да, в том, что роз... общество информируется с путем, э, и с помощью, в основном, Фейсбука и соцсетей, где в подавляющем большинстве пишут люди, Понятия не имеющие о том, правильно, что правильно, Правильно, требует информацию сприймать а и фильтровать. Граждане, огромная Знать просьба, читайте. Не бойтесь тратить время на книги. Забудьте про комментарии на Фейсбуке, ВКонтакте, Одноклассники, кто где сидит научитесь воспринимать информацию из первоисточников, научитесь собирать ее в кучу, анализировать, потому что даже человек, который находится на крыше дома в Маринке, не сможет вам рассказать ничего о фронте он знает только то, что происходит на крыше, у него в бинокле и у него в тепловизоре, некоторые становятся как генерал Матиос знатоками тепловизора, рассказывают про то, как с помощью тепловизора можно прострелить кого-то через окно а у нас в 2014 году был один генерал СБУ не буду назвать его фамилию, он уже, слава богу, не работает, который приехал к альфачам, говорит, чем помочь? Они говорят, да вот нам бы хоть пару тепловизоров. Он говорит, ты что, мерзнете? Война идет в стране два года, и у нас еще не все в руководство, Знаешь, что такое тепловизор, что такое а, тактические очки? Важность наколенников не понимать, что такое э, Дикие морозы, что такое радиосвязь. Но все рапортуют, что все здорово. Нет, все не здорово, потому что мы привыкли к подъемским деревням. Когда Петр Алексеевич приезжает на награждение боец, его, к сожалению, вечером перед днем награждения переодевают в новую форму. Петр Алексеевич думает, что все одеты. Когда приезжают никто себя не ведет, к сожалению, так, как генерал Полторак, который может приехать на полигон и попросить открыть дверь, в которую делают вид, что потеряли ключ. Оказывается, что там столовая, где все покрыто плесенью. Правда, такие и в российской армии мы можем сгадать этот взуття, когда перефарбовали черное взуття в Я не хочу сравнивать ничего. Российская армия меня не интересует. Мне до, до тех пор, пока украинцы будут искать возможности сравнить себя с другими и говорить, а там не не лучше, ничего у нас хорошего у нас не будет. Краще, мы да, мы да, должны смотреть вокруг себя и менять ситуацию в жизни. Э, начинать Все с себя. Все таки, слушай, у нас 5 хвилин, говорить Я вам открою, кстати, секрет. долгий. вот я его знаю очень давно. Он сверху пиджак, галстук, внизу у него джинсы и правильные башмаки, потому что это мотоциклист, спортсмен. Так, и мотоцикл а... на дворе стоит. Очень часто ведущие новостей, вверх и вниз очень не соответствуют. Ты мне, кстати, в хорошем свое слово снизу нравишься больше. Я тебе завтра привітаю, знеморожене. <гум> Слухай, 4 хвилини у нас скажи, ну як ти себе вбачаєш у цьому 2016 році, все ж таки, ми говоримо: Олексій Мучанов музикант Индионаполіс, Олексій Учанов, то гонщик, що ти відклав це все в довгу шафу чи як? Ну, поки не Я очень поди... хочу, у меня поступило предложение от того же издателя, который видавав книжку Сережа Лойка Аэропорт. Попытаться написать книгу, да, и я хочу зарабатывать на войне деньги, но э, зарабатывать их, как, как это сделает тот же Лойко, да, написать книгу, набор небольших новелл о том, что я видел сам, где будет столько героизма, сколько его есть в жизни, столько алкоголизма, сколько есть в жизни, столько веселого и грустного, столько правильного и неправильного, хорошего и плохого, потому что армия – это э, часть народа. Мы приехали в одну деревню, вышла женщина и говорит, вот, ваши армейцы пьют. Я просто, мы сюда заехали, а все ваши механизаторы сейчас сидят в библиотеке и читают Виктора Гюго 93-й год, потому что собор Парижской Богоматери они уже прочитали. Армия – это часть народа. Я бы очень хотел сейчас привлечь внимание людей к тому, что происходит там. Я бы хотел, чтобы мы прекратили такое явление, как волонтерство, потому что волонтеры своей работой и люди со всей страны, собирая деньги, они очень сильно расслабляют структуры. Если ты знаешь как, ты должен заходить в структуру и пытаться заставлять работать систему, а не строить параллельную, где да мы сейчас приезжали на Новый год у ребят на столе и красная икра и оливье кто-то присылает, люди собирают и дают со стола то, чего они сами не едят. И армия старается ответить тем же. И на уровне э, боевых единиц там вроде бы все здорово и хорошо, но сейчас уже бойцов становится э, с э, Запада, вернее бойцов с Востока. На Западе становится столько, сколько раньше стало Чернобыльцев. Да? Столько людей там нету, сколько сейчас каждый, кто был в АТО, почему-то либо снайпер, либо разведчик. А куда деваются водители бензовозов? Куда деваются связисты, артиллеристы и все, то, все то, на свете. Да? Да. Мы сейчас будем переживать очень непростой период. И мне бы хотелось, чтобы э, знающие, умные, мудрые украинцы, люди самых разных национальностей, но нации украинской, которой мы и являемся, начали читать, начали анализировать, начали думать. Поймите, когда стадо баранов разворачивает на 180 градусов, первое время в лидеры выходят самые хромые тупые бараны. Вот сейчас у нас эта ситуация происходит. Придет время, и, и наши стадо а, поведут львы, потому что а, львы, которые ведут стадо баранов, дойдут намного дальше, чем стадо львов, которых ведет несколько баранов, как это у нас сейчас и происходит.